Вы разместили нас с женой на первом этаже, а дочь на втором, хотя я специально указал, что нам нужны соседние номера. Вы хотите, чтобы незамужняя женщина была совсем одна? Я только недавно снова стала незамужней и не всегда была одна. Кстати, меня зовут Спенсер. Дженнифер, можно просто Дженни. Нет, лучше Джен. Просто Джен. Не откажетесь выпить по коктейлю вечером? Конечно. Супер. Это был мужчина, о котором она мечтала. Я покажу тебе Ниццу. Расскажешь мне все-все-все про себя. Зачем тебе слушать такую скукотищу? Это была жизнь, которую она так хотела. Стой, Вики, я нашла симпатичного парня. Папа обещал быть милым. По крайней мере, кивнул. Как же мне повезло. Так, мы будем изображать бейсбол или как? Я ужинаю с Джен. Но есть одна мелочь. Сюрприз, я вернулась. Не делай ему больно. О которой он забыл упомянуть. На кого ты работаешь? Считаешь, что это я агент бла-бла-бла с лицензией на бла. Раздвинь ноги. Чёрта с два ты теперь получишь. Быстро! Не кричи! Боже! Господи! Хватит! Чёрт, он не стреляет! Проклятье! Трудный денёк выдался. А я классно сработала. Браво. Кэтрин Хайгл. Эштон Кучер. Киллеры. Солнце, у тебя ствол торчит. Господи, да куда ж я его засуну? Здорово, собака. Скоро на экран.